Так, есть у меня специалисты по генераторам в моей группе. Может быть, кто-то даст мне отдельный совет. А, вчера что-то начал немножечко барахлить. Сегодня утром заводится, на больших оборотах поднимает большие обороты и глохнет. Вот такой вот генератор с автозапуском, турецкий, 65 киловатт. Не, вот такие мозги, вот такой вот, вот он. Коскан какой-то, генератор. Можно пробовать, кстати, запустить его сейчас. Поднимает большие обороты и глохнет. на автозапуске стоит. Я поставил сейчас только что на Сразу же глохнет. Не знаю, что это. Думал, что это топливо, но что-то мне кажется, что это какой-то датчик. Может кто-то скажет, а ну ребятки. Потому что воскресенье три банкета, надо что-то делать. А я пока не понимаю, что мне делать. Я разогреваю его. Я думал, что это топливо. Добавил немножко бензина там где-то на 100 литров. Литров 5-6. Не знаю. Сейчас поставил его на обогрев. Убрал полностью. Полностью убрал, чтобы он на холостых оборотах работал. Он просто поднимает обороты до безумия и выключается. Спасибо за обратный совет. Если кто-то даст мне, буду благодарен. Спасибо.